читают стихи. Арсений Федоров, 9 лет, город Москва, Николай Алексеевич Некрасов. Не ветер бушует над бором, не с гор побежали ручьи, мороз воевода дозором обходит владенья свои, глядит, хорошо ли метели лесные тропы занесли, нет ли где трещины, щели, нет ли где голой земли, пушисты ли сосен вершины, красив ли узор на дубах, и крепко ли сковы льдины в великих и малых водах. Идет, по деревням шагает, трещит по замерзлой воде, и яркое солнце играет в косматой его бороде. Дорога везде чародею, чу, ближе подходит седой, и вдруг оказался над нею, над самой ее головой. Забрался на сосну большую, по веточкам палицей бьет, и сам про себя удалую хвастливую песню поет. Взглядись, молодица, смелее, каков воевода мороз. Навряд тебе, парня, сильнее и краше видать привелось. Метели, снега и туманы покорны морозу всегда. Пойду на моря, океаны, построю дворцы изо льда. Задумаю реки большие, надолго упрячу под гнет. Построю мосты ледяные, каких не построит народ.